Папа, папа кто-то съел мои печеньки? С маком? Да. Кто бы это мог быть? Ну, Жулье, кто съел печеньки моего сына? А ну зазнавайтесь. Может быть это мои хейтеры? Может это те, которые ненавидят меня и мои песни, особенно песню про покемона? Но не знаю. Но они очень быстро куда-то уехали. О. Они уехали на Феррари? Нет, Бугати. Так нет, у них был Порш. Нет, я сказала Феррари. То да вы что? Они уехали так быстро, как Формула-1. На Волге. Ха -ха. Есть у меня один друган, который сможет помочь найти того, кто съел печеньки моего сына. И это детектив Розовая Пантера. Все, я пошел в путь. Сейчас мы быстро найдем воришку. Тун, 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 Эй, синий. Ты съел? Заготовки вообще, ты молодец. Я вообще то крутой детектив. Ура, классно! Ну а где печеньки? Дим димыч может да съел. Дим Димыч съел? Да не, он не мог съесть, он играет играет в приставки. Это, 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 вот кашу, где наши печеньки. Кашу, кашу, Маша. Кашу. Ай, да не, Маша кашу кушает, не печеньки, так -с. Кто мог скушать? Может, медсестра? Или доктор? А может, мальчик? Или девочка? Да. Вот такой вопрос. Ладно, пойдем дальше. Пойдем дальше. Кто съел печеньки? Заяц! Чего такого смешного? Да сказал, что, что игру следит за тебя. Какой Гру? Это ты съел печеньки? А ну, волк! Ну, заяц, ну, погоди. Догоняй его со всеми печеньками. Мы не можем Мы... Что? Мы не можем Кошка съела печеньки? Вообще-то коты не кушают печеньки. Ребята, давай дружно. Как тут дружно жить будешь, если последние печеньки воруют? Так, кто бы мог съесть печеньки? Может, ты? Нет, собаки не кушают печеньки. Чего такого смешного я сказал? Ага, ну ясно. У них торт. У них не печеньки, у них торт. Какая елочка? Лето во дворе. Рано еще елочку наряжать. Рано еще елочку. Дед Мороз, спать! Пошел спать! До зимы. Все, спать. Эй! Может, тачки скушали? Тачки. Э, э, куда же вы, тачки? Мы вообще-то не кушаем э -э, печеньки. Мы вообще-то бензин обожаем. Ну ясно. Пойдем дальше. О, девочка, это ты скушала? Что? Ладно. Попросим твоей маме. Так. Попросим мама, мама никогда не обманывает, да, мама? Это твоя дочка съела печеньки? Hello, hello. Ну привет, привет, ну твоя дочка съела печеньки? Hello, hello. Ох, печеньки, кто съел? Hello, hello. Ох, ну может дядя нам расскажет, дядя, где ты, ангел? Ты знаешь, что сел печеньки? Hello, hello. Опять хеллоу-хеллоу. Э, вы вообще меня слышите? Hello, hello. Ах, пока хеллоу-хеллоу. Так, может, найдем разгадку в айфоне? Давай поищем, Маркус. Хомут. Какой хамут? Краму. Это же... Это же строительная техника. Это не то. Нам нужен вор. Кто взял хомут. печеньки? Какой хамут? <рисушку> Халфунг. Хамут. <рисушку> Тихо! Причем тут хамут? А -а -а -а! Выключите эту книжку. Моджанг. Что за моджанг? Майнкрафт. Майнкрафтеры? Майнкрафтеры взяли печеньку? Да ты что? Они же не живые. Ах, все, книг, тихо. Ну, давай посмотрим, кто мог взять. Ягуар? Не. Ягуар, не взят печеньки. Эу, Винни, это ты слопал печеньки? Ага, ясно, ты кушаешь мед. Клубника. Клубнику. Яблоко. Яблоко. Сок. Что пьешь? Лягушки. лягушки кушаешь? Что? Какие лягушки? Кто кушает лягушки? О, о Маквин, расскажи, где нам искать э, того, кто взял печеньки? В Японии. Какие печеньки в Японии? одни Суши. В Причем Италия? В Италии что там, Маркус? Там же макароны. Макароны с пюрешкой. С пюрешкой, с Ну я. Yeah. Оп, Золушка, Золушка, это ты съела печеньки? Куда же ты? Куда же ты, Золушка? Что за безобразие? убежала Золушка. Э, Маша, это ты, да? Стой, вори, Кого? Воришку? Уйдёт, и... Не и кто это? Здесь воришка? Не уйдёт, Что? <свят> это не я! Ясно. Пойдем дальше. О, может быть! И дети едят печеньки, Маркус? Нет. Нет, не едят. Мальчик из джунглей ест печеньки? Нет. Нет. Волки тоже не едят печеньки. Нет, не тут. О, привет! Ну, а дальше? Какая зебра? Зебра не кушает печеньки. Обезьяна. Как приятно? Обезьяна тоже. Вон. Шаслана. Да, и что. Жираф. Жираф, жираф листья кушает из деревьев. У него шея длинная. Причем тут печеньки. Так, ну кто слопал печеньки? Какой робот? Робот не едит печеньки. Робот масло только кушает. Заяц. Какой заяц? Тут же зебра нарисована. Что за книжка странная такая? Какой хомут? Достали со своим хомутом. Лунтик, это ты? Съел печеньки. Лунтик, а ну отвечай. Я про печеньки спрашивал. Знаешь, Кузя, мне кажется, дружба не зависит от цвета самолетиков. Нет, не самолетики, печеньки. Да. да. Заяц, что опять смешно я сказал? Я сказал, что, что следит за тобой. Ну, заяц. Пока, заяц. О, мультяшки. Азбука мультяшек. Принцесса. Значит, принцесса все-таки, да, сожрала? Опять Золушка. Куда же ты, Золушка? Золушка, вернись. Да. Ох. А может быть... Испания. В Испании? Или или <связь> воришка. А, я знаю. Поезд. Какой Эй. поезд? Все, никаких поездов. <связь> заяц, опять ты? <связь> я сказал, что за тобой. Ну все, заяц. <связь> Уберите этот хомут от меня. Где, Где мой поросеночек? Что? Уберите хомут! Бродить карамельки О, карамельки жрет, Фунтик! Может, они печеньки сел? Как ты думаешь, Маркус? Да? да? С я не знаю. Ясно, мы нашли преступник, это Фунтик. Сейчас нам надо спросить эксперта, где мы можем найти этого Фунтика и наши печеньки вернуть обратно. О, привет, смог. I have number nine номер 9. Значит, фунтик живет, живет в квартире номер 9. Эй, hey, ты! А, он в интернете живет. Оливия! Mm? <звук> Оливия! Где фунтик? Залипаешь в телефоне Полная чушь Угу. Я в туалете Я иду, я жру Я выгуливаю собаку Собака выгуливает меня Я смотрю канал Брайна Вот видишь, где бы ты ни была, ты постоянно сидишь в интернете Стоп, что ты сделала? Ничего Окей, ладно в общем, я предлагаю так. Давай, если в следующие 24 часа ты сможешь прожить без телефона, то я... То ты перестанешь навсегда снимать свои тупые видосы. Я отдашь печеньки обратно. Ну что? Не соглашайся. А вдруг она продержится? А как же твои подписчики? А как же те, кто снимает реакции на твои видео? Им что, придется пойти работать? Соглашайся, она и часа не выйдет. Ну, так, Брайан, дашь печеньки? Договорились.